Я оглянусь, нет тебя, ночью проснусь, нет тебя. Время сводит мосты над Невой, но приходишь не ты. А белая ночь без тебя, словно зимняя ночь, без огня. Кто-то случайно где-то встречает тебя, кто-то случайно где-то встречает тебя. Время летит, где же ты? Сердце щемит, где же ты? Сколько надо прожить, пережить, чтоб тобой дорожить. А белая ночь без тебя, словно зимняя ночь, без огня. Кто-то случайно где-то встречает тебя, кто-то случайно где-то встречает тебя. Ты не придешь, я приду, ты не найдешь, я найду. Где-то в мире твой след вижу я, он как утренний свет. А белая ночь без тебя, словно зимняя ночь, без огня. Нет, не случайно счастье, я встречу тебя. Нет, не случайно счастье, я встречу тебя. Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, хорошей, доброй песни. И сегодня, как прежде, в эфире передача «Искры камина». Здравствуйте. И в гости к нам сегодня приехала из Кыштыма известная исполнительница в Челябинской области Наташа Ренева. Наташа, начнем сначала. Вот как ты пришла к музыке, и вот такие совершенно разные инструменты, и конструктивно разные, и вот по исполнению, и по один струнный инструмент, другой клавишный инструмент. Вот как это в тебе совмещается? Как ты к этому пришла? Как я пришла к музыке, значит, это детство. В детстве, в садике, стоял рояль в спальне. А меня в садик отдали в 4 месяца. Мама работала на заводе. И вот я рядом с этим роялем жила, любовалась на эти клавиши, научилась ходить, дошла до этих клавиш. Ну, видимо, там и началось мое музыкальное развитие. Вот. Очень любила я петь. Моя самая первая песня «Ой, цветет калина». Вот. А родители какое-то отношение к музыке имели? У меня и бабушка поет, и мама, и все, и тети, и дяди, все любят музыку, вот все поют. Отец играл на баяне, вот, самоучка. Вот. И мама значит, приехала... это дело не в том рояле, а это дело все-таки в генах, в родителях. Угадали. Это вы угадали. И в детстве заметили, что я чисто вывожу мелодию, пою. И, в общем-то, как-то сразу определилась. Мама у меня тоже в самодеятельности участвовала, она всю жизнь мечтала на сцене. Но она свою мечту во мне воплотила. Она сделала все в этой жизни, чтобы я связала свою профессию с музыкой. Ну, просто вот все сделала для этого. То есть они не возражали, да, что, Наташа, зачем тебе это надо? Меня мама воспитывала одна, растила, и это была ее просто мечта, что моя дочь должна быть на сцене, понимаете? Она жизнь на это свою отдала. Вот. Да. А вот до музыкального образования ты вот в школьные годы ты уже чем-то занималась? Гитару брала в руки? Меня отдали в музыкальную школу по классу аккордеону. Угу. Я закончила, и потом еще до поступления в Челябинский колледж у меня оставался 1 год. Вот. Чтобы этот год не потерять просто, в общем-то, я пошла в Дом пионеров. Там ансамбль играл. Вот. Ансамбль эстрада 80-е годы. Это вокально-инструментальный. Вокально-инструментальный. Тогда это... эстрада расцвет тогда, самый был, да, советской эстрады. Ну как же, все, я взялась за гитару. И, в общем-то, я любительски, вот годик сколько могла, 3 аккорда освоила, приехала в Челябинск, поступила здесь, значит, на аккордеон. А в общежитии, если ты даже 3 аккорда знаешь, студентам этого достаточно. Вот. Но когда уважаемый человек. Все без гитары, бессонные ночи, но с гитарой. Все. И вот потом почувствовала я, что 3 аккордов, видимо, маловато для жизни. Я вот заметил, мало берете песен с какой-то фонограммой, с какими-то, в основном поете свои
аккомпанируя гитара, там, аккордеон, живое исполнение. Очень да? люблю, Предпочтение да. вот такому исполнению. Да, очень люблю живой звук, потому что у меня есть возможность своей душой руководить здесь. Если я захотела, я приостановилась, То есть- я вздохнула, я передать мои чувства я могу только вот в живом исполнении полностью. Я Да. думаю, вот телезритель ждет в вашем исполнении какую-нибудь песню, тем более, что они вас любят, знают. Виталий Абрамович Вольфович вас представил широкой публике, мы все это знаем, и на концертах, на ваших концертах зритель просто, вот полный зал, они затихают и слушают. Кстати, мне очень нравится зритель и в Челябинске, и в Добрый. Ой, вы знаете, действительно, вот муха пролетит, тишина слышно, да, вот так внимательно слушают, они меня прям поддерживают, я чувствую поддержку зрителя, чувствую, ощущаю это прям смотря какая песня, энергетически. они могут и дробца отдать. там, быть. Наташа, спой что-нибудь. Ну, я спою тогда романс, современный романс, не старинный, а именно современный. «Как я тебя ждала». Как я тебя ждала в тот хмурый зимний вечер, как в тишине звала и как боялась встречи, дом вьюга замела и в окна бился ветер. Как я тебя ждала в тот хмурый зимний вечер, и в этой белой мгле мне так хотелось верить, что счастье на земле Бог каждому отмерит, и капелька тепла нас ото льда излечит. Как я тебя ждала в тот хмурый зимний вечер. Жаль, что любовь мудрей лишь с опытом утраты, но в суматохе дней мы этой болью святы. Дом вьюга замела, и в окна бился ветер. Как я тебя ждала в тот хмурый зимний вечер, как я тебя ждала в тот хмурый зимний вечер. Прекрасно исполнено. Ну, романс, наверное, это у вас короночка, да? Не знаю. Всегда Вот с если удовольствием. Я слушаю романсовые Если песни. мне что-то понравится, это короночка. У Да, меня сама да. душа вот она выдает, и ничего не поделаешь.